Тобой. А на лестнице так же вы ездите? Нет. Я, я, боюсь высоты с детства. Высоты, огня и воды дуже боюсь. Дай мне. Саня. Саня. Ты все будешь снимать, что тут происходит? Взяла. Можно? Ну, как бы да. А 70 Можно. Что, мы запретим? Тоже на заправку, только на бальзаках. Надо после пожаров смотреть, когда, когда, мы грязные, все черные от сажи. Курим, там, воды хотим. Сушит нас, пить хочется. Вот тогда надо снимать. А сейчас неинтересно. Ну, Просто на рабочий день пока сейчас. Да, по часу, рабочий день. Рабочий Еще все впереди. Потому что выйти с трех коллег, будем не чего? Работа такая специфическая, но интересно. Если, если один раз уже побывал в огне, вот там действительно в самом, в самом, внутри, вот именно в огне, там идет уже тепло, горячо, ты увидел, как оно горит. Там, ну, то есть, есть такие люди, которые потом без этого уже жить не могут. Ты есть, больше большего наслаждения, чем когда ты реально приезжаешь с пожара, и ты знаешь, что ты кому-то уже помог. Что, то есть, ну, то есть, вот твой же день прожить не зря. Ну, будешь ты сидеть в офисе, что ты получишь? Ну, да, будешь получать ты в пять раз больше. Ну, ничего не будешь делать, сидишь за компьютером, хорошо, кондиционер, дует, ну, вот, все прекрасно, жизнь удалась. Квартиру все купишь, все, да? А тут за идею. Просто за идею, ради того, что ты кому-то поможешь. Ты кому-то нужен. Ой, пожар это непредсказуемая вещь. То есть ты не можешь рассчитать ни его развитие, не то, как он пойдет. То есть от пожара можно ждать все, все, что угодно. Это неконтролируемая стихия. Его нельзя контролировать. Это он в костре, интересно, конечно, шашлык жаришь. А когда там высоко, где а на высоте он горит, то это тяжело весьма. Не скучно работать. Вообще не скучно. Что любит в своей работе? Пожар. Ну, там не то, что там, там не страшно. Ну, как? Так оно, ну, там жарко, в первую очередь. Но оно само, ну, я не знаю, как это описать это чувство. Я, я у меня слов нет, это описать это чувство, когда ты действительно со стволом работаешь внутри. Это, ну, это неописуемое ощущение. Просто единственное, что плохо, что там, где пожарные, там по-любому горе. Это сто процентов. Либо материальный, ну, лучше, конечно, в лучшем случае, это материальный ущерб. В худшем это может быть, могут быть человеческие жизни. Подвыдаться, конечно, на моральную психику, на А як вас вдома ставляться до вашої роботи, там, переживають за вас? Все-таки небезпечна робота, ні? Не? Ну, переживають, як не які діти. І угу. Всі вдома ждуть з откритими дворянами. Ну, всяким. Ну я, ну зрозуміло, що все може случитися. Ми об этом ніколи не думаємо. Головне, щоб була вода в рукавах до воздуху апарата. Остальное все можна пройти. Все можна змінити. Будемо мати тренування. Що буде там работать? Трехкулинча дробина. Що це? Виходить, подивись. Виходимо. Ну это все, конечно, с юмором. Бог и практически. Рассказывай, как надо делать, как не надо делать. Шланг це люди, які не хочуть працювати а у нас рукава.

перед тем как кто лезть, надо иметь голову на плечах. То есть лишний героизм тоже ни к чему, когда он не нужен. Нет такого понятия, что мы не поедем. Mm -hmm. Что значит мы не поедем? Ты знаешь, все равно, чтобы боролся, типа, работу, спрашивают больше денег, спонсом как мне так помогают. Как вы бы говорит, забастовали, типа, потому что так платят мало. Да как как же бастовать? Чем бастовать? Вы деньги за счет других жизней человеческих или как? Ну как можно бастовать? Тут типа бастует. Тут надо брать и выполнять. А вот поэтому и... есть устав, Есть военная служба, поэтому тут люди все военные. Нет понятия такого я не буду, я не хочу. Вроде она сказала, надо значит, надо. Лучше этого тебе не знаю, сейчас будет. Сейчас будет обед по расписанию. Мы обедаем. Потому что война войной обед по расписанию или ужин по расписанию. Но если тревога, то мы не обедаем. Бывает такое, что у нас только обед происходит часов в 5 вечера, да, Только садишься кушать, поехал. И приехал уже в 5-6 часов вечера. Грязный, уставший, вонючий, но зато довольный. Футбол, волейбол. Футбол, волейбол играем. Ага. Но сегодня не будем гулять, бо спортзал покрашен. Будут красить. Будут красить спортзал? Кто? Кто? Я не знаю, Казали, краску заведу. Значит мы будем красить спортзал. Вот видите, ты спрашивал, чем будем заниматься. Спортзал будем красить. И просто караул, ну, я не знаю, вот, чтобы понять караул вообще, чтобы понять, чтобы понять, что тут действительно происходит внутри караула, ну вот, каждый караул это как отдельная семья. То есть они, у каждого караула там свои понятия, свои традиции. Ну, остальные пару раз и выгнать это. Я когда заражевал перед Алтаренком на светофоре стою, три дель на девятке стою, я на шестерке. я не не і став, а там він ти собі, він я так Встановили його, на ядра на парк приїжджає на кірати. А, а ти куди дивишся? На мене через судофору. Я теж так вдома їздив, відрізав фаршером. А він мене обганяє, і показує дебіл, і біту достає вікно. Я поняв я показую. Тут пожарная охрана, понимаешь, что тут это все как одна семья. Идят вместе, живут. Ну да, мы тут, -тут поживем в сутки. Раз в 4 дня мы живем вместе все. Вот такая вот семья. Чисто одни мужики живут вместе. Раз в 4 дня. Це у нас кухня, тут у нас обид, вечеря. Е компании, що по черзі готують, і в якому коробли там свої кожные традиції. Е в то, крему есть там, ну так. Это На всю общую команду. А скидки летают в команде? Бывает по-разному. 15, 15. 15, Ну, с молоком справа. Ну, с молоком справа. позвони. А ты знаешь, что на пересдачу надо идти? А я тоже ее Не хочу. Дружишь с пацанами, твои лепшие друзья? С кем? Мы на вазе, взяли... с кем ты работаешь. Хлопцы с Особенно с двумя караулом. Да. да нет, что, с нашего караула? Да, конечно, дружим. С некоторыми работаем, с некоторыми дружим. С некоторыми иногда и отдыхаем даже все говорят, пожарьте нам картошку. мы не жарим, мы тушим. А тогда стушите. Так стушите, она говорит. Приезжай что? Приезжай в гости к нам. Ты дома? Ну так заваливай. Вы что номер один? Заваливай, расскажешь про свои героические подвиги на камеру. Давай, если что, заезжай. Хай литру бери. Я не чтобы брал литру. Чтобы ты их потом ходы по части не шукал. И спиннинг не хай закладывать. А, а люди везли икусь удочку, чтобы равновесие не угрожали. Давай, поднижай. Жека приедет. Приедет? Да. Все вам капец. Сейчас да. Жека приедет. Он работал, мы все вместе, с детства, С оболони, короче. С да. С ямы, с ямы. И мы тут вместе работали Это был феномен, номер один. А зараз он где? А зараз он уволился. А чого? А Пішов державу захищати. Да, Пішов в державу. За дома у руках. Але потім різко захворів. І да. сказали, да, таких не беруть космонавти. Да. повернувся назад. <свят> не скучаєте за роботою?

Единственное, единственное, что держит это действительно такое, то, что есть пожар. Если эта часть стала бы не выезжала, то тут нема смысла было бы работать никакого. То есть здесь реально в Киеве есть части, которые выезжают там, на пожар, там, ну раз там полгода там у них бывает два выезда за полгода. Тут же как минимум каждые сутки стабильно куда-то ездим. Ну и бывает, что что-то горит. А оно же самое интересное. В огне. Мусор. Еще меня Жека один? Он меня всегда одевал. Хороший мой, мой <свистит> Такая щекачка у меня. А, <свистит> сгибай 90% дольный соль. Бывает, выходит не Ну такі, десь загрілась якась бумажка. Люди... ну... Люди знімають паніку з якогось потертя там, ну, десь біля під'їзду або ще щось. Але, напевно, краще скажімо, перестрахуватися, ніж потім додатися великого пожежі. Ну, такі пожежі більш 90% пожеж дреб'я стоять. Ну, або говорять, якийсь муфти на... А не жалко ехать целой командой машину гнать всякие воды? Ну, а что делать? У работа. А почему ведро такого? Чтобы не сидели. Серьезно, чтобы не сидели на ведре. Да я не знаю почему. Валик, что такое ведро? Чтобы пожарный не стоял, не отдыхал, не курил, а держал его в руке. Чтобы он не мог его поставить. Да, чтобы он не мог его поставить, не мог отдохнуть, не мог перевернуть на пожаре, сесть посидеть. Работать надо на пожаре. Да, на голову у меня есть фотки уже делать. Пожарная колонка. То есть, почему? Ну, все думают, что, что, мы приезжаем без воды? Не, мы не без воды приезжаем. Мы просто, когда приезжаем, мы обязательно стоимся сразу на запитку водой. Потому что воды, на самом деле, у нас не на так уж и много. Тут две тонны, там четыре. Всего 6 тонн воды. То есть, и все думают, что опа, пожарные приехали без, без, воды, потому что они взяли колонку и побежали, стали на гидран. Не, мы становимся на гидран для того, чтобы мы знали точно, подстраховались, что у нас хватит воды. Потому что может и не хватить то, что у нас есть. Чтобы у нас точно хватило, то мы становимся сразу на гидран. Чтобы вы не думали, что мы без воды идем. Да, все пожарные города Киева идут сюда без брачи. Я не знаю. А что ты так думаешь? Ну, это серьезно, не помнят уже. Он у Рома спросил. Рома, у тебя есть жена? Есть у тебя жена? Нет. Ты мне тут такую историю плачевную разрабатывал. Я не женат. Ну так уже сегодня ты не женат, а просто сегодня уже кольцо было. Бачите, вы только пришли и сразу кольцо снял, блять. Специально, блять. Вы же такие, ну ахула, я... не женат. Как люди думают? девчат катаем. Да. Катаем А что не так? Ведутся девчонки на пожарщики? А ты повелась? Ну, я Восприятие жизни что ли поменялось? Как-то, наверное, по-другому начал смотреть. Первый год пришел, там первый, второй год. Ну так. га-га там. А потом даже в самом, ну, сам взгляд самого восприятия жизни по-другому. Например, дома, если уезжаю надолго, то я знаю, что я газ себе что-то перекрываю, теперь вырубаю электричество, оставляю только одну резетку включенную на холодильник. Ну, на всякий, на всякий случай. Мало ли что-то может случиться. Но дома лучше предохраняться. С работы все равно едешь, хоть и уставший, замученный, но ты едешь довольный. Если был пожар, то ты едешь довольный, что ты кому-то помог. А если не было пожара, то едешь нормально все равно, спокойно едешь с работы на работу. Работа что-то, работа. Кому-то кому знаешь, кому-то красить, кому-то объявление вешать а пожары тушим. Давай, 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 давай. Ну, не прощаемся мы на пожарах. Никогда. Вот. Если там две части встретилась, там, или еще что-то, мы не прощаемся. Потому что, ну, если если попрощаешься, обязательно еще раз встретишься, где-то на каком-то пожаре опять. То есть пожарные между собой они не прощаются, когда разъезжаются. Они просто встретились, поздоровались, здорово, здорово. Все, сели по машинам и разъехались. И не говорят, пока там, давай, удачи, не желаю. Спокойной ночи на ночь нам не желают. Ну, то есть мы не желаем. Даже вот мне там кто-то звонит, знает, что тут работает. То есть на ночь спокойной ночи не желают. Пока! пока.